10 січня місто проводжало в останній путь почесного громадянина Лозової Василя Михайловича Христофорова, який пішов із життя передчасно, не доживши до свого дня народження. 14 січня він мав би зустрічати 70-річний ювілей. Василь Михайлович був третім директором Лозівського ковальсько механічного заводу. Займав керівну посаду на підприємстві з 92 по 2006 рік. Рідні, друзі, знайомі, колеги, багато заводчан та людей, які особисто і не були знайомі із Василем Христофоровим, прийшли до міського палацу культури, щоб віддати шану, висловити співчуття та попрощатися із Василем Михайловичем. Який максимально заробив того, щоб... Наше місто було економічно спроможне. Підприємство було економічно спроможне. Все максимально робить для, для доброту до не тільки трудового колективу, а також і мешканців заводу. Трудова діяльність Василя Христофорова на заводі розпочалася з 1976 року. Стаж на підприємстві був майже 30 років. Я знаю Василя Михайловича. по совместной работе с самого начала его трудовой деятельности с 1976 года. Ну а так получилось, что коварная и беспощадная смерть вырвала из наших рядов прекрасного человека, талантливого руководителя, человека со светлым излучением высокого интеллекта, доброты и высокой культуры. В труде он отличался тем, что всегда показывал пример личным своим трудолюбием. Он глубоко знал саму технологию, технологические процессы. Он доброжелательно относился к своим подчиненным. Он успевал всегда быть первым во всем. Это были трудные годы, когда он был директором завода, потому что строительство завода еще не закончилось, а перестройка уже началась. Но несмотря на это, используя свои организаторские способности, свой талант, ему удалось сохранить костяк коллектива и основные производственные мощности. Это был человек с остальными нервами. А сейчас лазовские сельхозмашины известны все в Украине, Випускається на багато мільйони гривень. І не тільки на облі, а й за рубежом. Керував заводом Василь Христофоров у нелегкий період для України початок її становлення як самостійної незалежної держави та її економічної нестабільності. Заводчани говорять, що Василь Михайлович був гарним керівником, відповідальним вимогливим. Він впевнений йшов до поставленої мети. Його поважав весь трудовий колектив заводу. працював... Наверное, в самый тяжелый период времени, когда стал директором. Почему это самое тяжелое время? Потому что это время перемен. А жить время перемен, с одной стороны, вроде бы интересно, но те перемены, которые произошли в бывшем государстве, которое называлось Советский Союз, потом Украина, они понесли за собой очень много задач, которыми мы в обычной жизни не сталкивались все это легло фактически на его плечи. 92 -й год он директор завода, и это время ухода собственности государственной. Наверное, повезло какой-то степени заводу, что пришел новый собственник, новый инвестор, который был настроен на реанимацию производства, на возрождение завода имея хорошие знания, он всегда советовался. И с рабочим мог посоветоваться и принять, и с рабочим, и с руководителем. И принимал тогда он окончательное решение, в каком направлении нужно идти коллектив. Руководитель был замечательный, хороший руководитель. И, конечно, очень жаль, что его не стало, рано не стало. Он бы мог еще очень многое сделать для завода. Василий Михайлович выпускал бытовые вопросы. Вот те люди, которые уже приходили к пенсионному, предпенсионному возрасту, он их отслеживал настойчиво, квалифицированно рекомендовал им дальнейшую занятость и потом помогал в организации в вот, этом а линии бизнеса, у кого-то он получился, потом бизнесом, у кого-то занятость, но все равно это было хорошо. Уехал в Харьков, Василий Михайлович не терял связи с заводом. Он часто приезжал, встречался со своими заместителями. Я выражаю свое глубочайшее соболезнования жене, детям, сестре и ближайшим родственникам. Спи спокойно, Василий Михайлович. Память о тебе надолго останется в наших сердцах. А у меня Вшановуючи пам'ять Василя Михайловича, всі присутні схилили голови. За покійного була приведена панахида настоятелем храму архістратига Михаїла. Почесного громадянина Лозової Василя Михайловича Христофорова поховали на міському кладовищі.